Тро-тро передает пас Тро-тро. Он обходит защиту. Какой пас? Ты лучше всех, Тро-тро. И вот удар, гол. О! Это же птенчик. Какой славный. Где твои мама и папа? Тебе нельзя одному, ты слишком мал. Ты даже не умеешь летать. Ну ладно, возьму тебя домой. Где бы взять кроватку? Не нравится? Может, хочешь пить? Нет, дело не в этом. О, знаю, ты хочешь есть. Смотри, у меня есть мороженое. Это тебе на сладкое. Клубничный, мой любимый. На, это тебе. Не любишь мороженое? Поищу еще что-нибудь. Может, ты хочешь сыра? Тебе не угодишь. Сейчас посмотрю еще. Если это не будешь, я просто не знаю. Что это, Тро-тро? Откуда взялся птенчик? Ну, он сидел один под яблоней. Вот я и принес его в дом. Птенчику нужны мама и папа. Они могли улететь за едой. Что же мне делать, мама? Отнесем его назад в гнездо. Смотри, мама, вон его гнездо. Но где же мама с папой? Посади малыша в гнездо и узнаешь, Тро-тро. Смотри, Тро-тро, вот они. О, он любит червяков. Видишь, Тро-тро, мама с папой знают, что он ест. Они его не бросили. Я так рад, что птенчик снова с мамой и папой.